Есть версия Тибета для туристов. Монастыри, молитвенные флаги, буддийские монахи на фоне заснеженных вершин. Красиво. Продается хорошо. А есть версия для тех, кто читал полевые отчеты геологов, антропологов и картографов, которые там работали. Сегодня вторая версия. 7 мест. Ни легенды, ни мистика для туристических буклетов. Объекты, зафиксированные независимо друг от друга исследователями из разных стран в разные десятилетия. Что иронично, часть из них задокументирована официально. Именно поэтому молчание вокруг них выглядит особенно странно. Скажу сразу, я понимаю, что Тибет – это территория, где мистика продается лучше, чем факты. Поэтому буду опираться только на то, что имеет источник. Но вот деталь, которая не укладывается в стандартную картину. Озеро Намцо, зафиксированное китайскими геологами в 1976 году, содержит структуры дна, которые не объясняются ни одним известным механизмом осадконакопления. 1951 год. Британский картограф Чарльз Белл составляет первый детальный атлас Тибетского Нагорья. 7 зон он обозначает как территории с неустановленным статусом и не объясняет почему. Этот атлас до сих пор хранится в британской библиотеке. Открытый доступ. Никто особо не смотрел. Сегодня разберем 7 конкретных мест. С координатами, с историей изучения и с вопросами, которые официальная наука не закрыла. Не потому что скрыла, а потому что пока не знает, что с ними делать. Это, если подумать, интереснее любого заговора. Тибетское Нагорье – самое высокое на планете. Средняя высота 4500 метров над уровнем моря. Это не метафора труднодоступности, это физиология. На такой высоте мозг работает иначе. Суждения замедляются, восприятие меняется. Исследователи, которые там работали, это признают открыто. Что интересно, именно это обстоятельство иногда используется для объяснения странных наблюдений. Удобно. Видел что-то необъяснимое? Скорее всего, гипоксия. Закрыли вопрос, пошли дальше. Но есть другая сторона. Именно труднодоступность сделала Тибет одним из наименее изученных регионов планеты. Систематические геологические и антропологические экспедиции начались только в середине 20 века. Часть архивов до сих пор не оцифрована. Часть засекречена по административным, а не научным причинам. 7 мест, о которых пойдет речь, объединяет одно. Каждое из них было зафиксировано, описано и затем выпало из академического оборота. Не запрещено, просто перестало упоминаться. Разница небольшая, но важная. Начнем с места, которое находится в открытом доступе на любой карте, но о котором геологи предпочитают не говорить вслух. Озеро Нанцо, Тибетское Нагорье. Высота 4718 метров над уровнем моря. По площади второе по величине соленое озеро в мире среди высокогорных водоемов. В тибетском буддизме одно из 3 священных озер. Все это известно. В учебники вошло. 1976 год. Китайская геологическая экспедиция проводит первое систематическое эхолотирование дна Намцо. Стандартная процедура. Результаты публикуются в закрытом ведомственном отчете. Фрагменты этого отчета становятся доступны исследователям в 2003 году через академический архив Пекинского университета. Вот что там написано. Дно озера содержит правильные концентрические структуры. Диаметр от 80 до 300 метров. Геологи 1976 года описывают их как нетипичные осадочные образования неустановленного происхождения. Формулировка осторожная, почти дипломатическая. В 2003 году японская группа под руководством Хироши Ватанабе проводит повторное исследование. Современное оборудование, более точные данные. Структуры подтверждены. Но интерпретация в этот раз не публикуется. Группа зафиксировала и замолчала. Официальное объяснение, которое все-таки появилось позже – тектоническая активность, характерная для региона. Тибетское Нагорье действительно геологически активно. Это правда. Проблема в другом. Тектоника создает разломы, трещины, смещение пластов. Она не создает концентрических окружностей с правильной симметрией. Ни в одном известном геологическом справочнике такой паттерн не описан как результат тектонических процессов. Это не мое мнение. Это то, что следует из базовой геоморфологии. Вот где ирония. Местные жители тысячелетиями говорили, что на дне Намцо живет порядок. Буддийские тексты описывают озеро как место, где хаос невозможен. Геологи это аккуратно записали в раздел «Фольклор». Потом сами нашли на дне нечто, что можно назвать именно порядком, и тоже не знают, что с этим делать.
Официальный ответ существует. Тектоника. Но он не объясняет симметрию. Повторного детального исследования с публичными результатами не проводилось. Намцо остается в списке изученных объектов. Формально. По существу вопрос открыт. И это, как выяснится, не самое странное место на Нагорье. Верхний Мустанг. Это граница Тибета и Непала. Место, которое до 1992 года было закрыто для иностранных исследователей полностью. Изолированное королевство, сохранившее средневековый уклад практически нетронутым. Когда туда наконец попали систематические экспедиции, оказалось, что вопросов там больше, чем ответов. 1992 год. Американский исследователь Чарльз Маккей и тибетолог Хуберт Дикки документируют скальный массив Мустанга. Их находка – более 10 тысяч пещер, вырубленных в породе. Часть из них естественного происхождения, но значительная часть – рукотворные. И вот здесь начинается интересное. Рукотворные пещеры расположены на высоте от 30 до 50 метров над уровнем долины, без каких-либо следов строительных лесов, лестниц или иных подъемных конструкций. Современные альпинисты, которые пытались добраться до части из них, описывают это как технически сложный маршрут даже с современным снаряжением. Кто и как их строил, неизвестно. Но это еще не главная проблема. В 23 пещерах обнаружены фрагменты рукописей. Тексты, написанные на языке, который не идентифицирован ни как тибетский, ни как санскрит, ни как какой-либо другой известный язык региона. Часть рукописей датирована радиоуглеродным методом, 8-9 век нашей эры. Часть оказалась значительно старше. Насколько старше, в открытых публикациях не уточняется. Академическое сообщество квалифицировало находку как погребальные комплексы кочевых племен. Формально это объясняют пещеры, но погребальные комплексы не содержат библиотек. А здесь именно библиотека. Систематизированная, с признаками каталогизации. Рукописи разложены по группам, часть завернута в ткань, часть уложена в каменные ниши явно функционального назначения. Это не случайное захоронение предметов. Это хранилище. Чарльз Маккей провел в Мустанге 9 полевых сезонов. 9 лет возвращался к этим пещерам. В своем последнем интервью, данном в 2008 году журналу Himalayan Journal, он сказал буквально следующее. «Мы нашли достаточно, чтобы понять, мы не понимаем ничего». После этого интервью финансирование экспедиции было прекращено. Официальная причина – завершение исследовательской программы. Бывает. Рукописи переданы в Непальский национальный архив. Доступ для независимых исследователей закрыт. Официальная причина не указана. Просто закрыт и все. Что в этих текстах, неизвестно. Возможно, там ничего особенного. Возможно, именно поэтому доступ закрыт. Хотя обычно архивы закрывают по противоположной причине. Гора Кайлас. Западный Тибет. Высота 6638 метров. Священная для 4 религий одновременно. Буддизма, индуизма, джайнизма и бон. Это само по себе примечательно. Такое единодушие между традициями, которые по большинству других вопросов не договорились ни о чем. Но начнем с административного факта, который легко проверить. 1985 год. Китайские власти официально запрещают восхождение на Кайлас. Формальная причина – просьба буддийских и индуистских религиозных организаций. Это задокументированное решение. Ни легенда, ни домысел, административный акт. Кайлас остается одной из немногих крупных вершин планеты, на которую не совершено ни одного официального восхождения. Не потому, что технически невозможно. Альпинисты, оценивавшие маршрут, говорят об уровне сложности высоком, но не запредельном. Просто не пускают. Теперь то, что в учебники не попало. 2004 год. Итальянский геолог Джулио Маури публикует в журнале Journal of Asian Earth Sciences анализ спутниковых снимков Кайласа. Его вывод следующий. 4 грани горы ориентированы по сторонам света с отклонением менее 1 градуса. Для природного объекта такой точности не существует геологического объяснения. Эрозия – стандартный ответ на вопросы о форме гор. Ветер, вода, перепады температур – все это реально. Но эрозия не создает плоских граней с геодезической точностью ориентации по кардинальным направлениям. Это не мнение Маури, это следствие базовых принципов геоморфологии. Отклонение от кардинальных направлений по данным Маури 0,8 градуса. Для сравнения, египетские пирамиды Гизы ориентированы с отклонением 0,5 градуса.
Кайлас, точнее пирамид. При этом пирамиды строили люди, а Кайлас по официальной версии создала природа. Статья Маури процитирована 18 раз в академической литературе. Ни одного опровержения по существу не последовало. Тема просто не получила развития. 4 религии считают Кайлас священным центром мира. Геологи считают его просто горой. Спутниковые снимки, судя по всему, не читали ни те, ни другие. Геологическое исследование вершины так и не проведено. Восхождение запрещено. Кто принял окончательное решение не пускать геологов наверх? Религиозные организации попросили, власти согласились. Вопрос о том, почему именно этот аргумент оказался достаточным, остается без адресата. Долина Тимгри, Южный Тибет. Вблизи границы с Непалом. Место, которое с туристической точки зрения примечательно разве что видами на Гималае. С научной немного сложнее. 1998 год. Совместная китайско-американская экспедиция обнаруживает в долине следы поселения. Радиоуглеродный анализ дает дату – приблизительно 28 тысяч лет назад. Это делает находку одним из древнейших известных поселений на Тибетском Нагорье. Вот в чем проблема. 28 тысяч лет назад на высоте 4000 метров по всем существующим климатическим реконструкциям для этого периода существовал ледниковый покров. Жить там было физически невозможно. Тем не менее, следы жилья, очаги, каменные орудия. 3 варианта. Первый – датировка ошибочна. Второй – климатические реконструкции для этого региона не точны. Третий – кто-то жил там, где жить было нельзя. Авторы экспедиции опубликовали обе первые версии в журнале Quaternary Science Reviews в 2001 году. Это честно, они не стали строить сенсацию из находки. Они написали либо одно, либо другое. Проверьте. Никто не проверил. Один из участников экспедиции, американский антрополог Марк Олдендерфер, впоследствии написал, что находка поставила под сомнение все, что мы думали о заселении Высокогорной Азии. Это цитата из его монографии 2009 года. Монография издана тиражом 800 экземпляров. 800. Это меньше, чем вместимость среднего кинотеатра. Для открытия, которое ставит под сомнение все, скромно. Финансирования на повторную экспедицию выделено не было. Тема закрылась сама собой, не по решению, а по инерции. Что именно, датировка не точна или что климатические модели для этого региона требуют пересмотра, обе версии требуют проверки. Ни одна не получила ее за 20 с лишним лет. Это называется открытый вопрос. Не по злому умыслу, по отсутствию интереса. Что если подумать тоже странно? Если такие истории вам интересны, подписка держит канал живым. Впереди еще 3 места, и там вопросы становятся тяжелее. Монастырь Самье, Центральный Тибет. Основан около 779 года нашей эры. Это первый буддийский монастырь Тибета, факт, который присутствует в любом справочнике по истории буддизма. Его архитектурный план воспроизводит буддийскую космологическую модель. Гора Меру в центре, 4 континента по сторонам, океан по периметру. Центральный храм окружен 4 большими и 8 малыми часовнями. Это известно. Это в учебниках есть. А вот что в учебниках отсутствует. 1987 год. Тибетолог и исследователь буддийского искусства Роберт Бир проводит геодезическое измерение комплекса Самье. Детальное, с инструментами. И обнаруживает следующее. Пропорции архитектурного плана монастыря совпадают с пропорциями астрономической модели Солнечной системы с точностью до 3%. Центральный храм, 4 больших и 8 малых строений воспроизводят относительные расстояния между Солнцем, внутренними планетами и поясом астероидов. Не символически, метрически. Бир опубликовал это наблюдение в Tibet Journal в 1988 году. Академическое сообщество не ответило. Ни опровержением, ни подтверждением. Статья существует, тема не развивалась. Здесь я должен остановиться и сказать честно. Совпадение пропорций с точностью до 3% при измерении одного объекта – это может быть случайностью. Бир работал с одним комплексом. Это наблюдение, а не доказательство. Чтобы это стало аргументом, нужна независимая проверка и сравнение с другими объектами той же традиции. Проверки не было. Что интересно, строители Самье в 8 веке нашей эры не имели, по всем имеющимся данным, гелиоцентрической модели Солнечной системы. Буддийская космология геоцентрична.
Гора Меру в центре, все вращается вокруг нее. То есть, если совпадение реально, оно не могло быть намеренным в том смысле, который мы вкладываем в это слово. Это делает вопрос не менее интересным, а скорее более. Архивы монастыря Самье частично переданы в Лхасский университет. Доступ для иностранных исследователей ограничен с 2008 года. Административное решение, без объяснения причин. Плато Чангтан, Северный Тибет. Высота около 5000 метров. Одно из самых малонаселенных мест на планете. Плотность населения здесь ниже, чем в Антарктиде в летний сезон. Территория, которую систематически изучать начали совсем недавно, 2012 год. Китайская геофизическая служба публикует карту магнитных аномалий Тибетского Нагорья. Плановая работа – часть масштабного геофизического картирования. На плато Чангтан зафиксирована зона с отклонением магнитного поля от нормы на 22%. Площадь зоны около 800 квадратных километров. 22% – это не погрешность измерения и не локальный артефакт. Для сравнения, Курская магнитная аномалия, одна из крупнейших и наиболее изученных в мире, в эпицентре дает отклонение порядка 80%. Но она объяснена. Колоссальные залежи железных руд, детально описанные и задокументированные. Аномалия Чангтана в 22% – это величина, которая требует объяснения. Стандартная версия – залежи железосодержащих пород. 2015 год. Геологическое бурение в районе аномалии. Результат. Аномальных концентраций железа не выявлено. Источник отклонения не установлен. Отчет 2015 года содержит формулировку «Причина аномалии требует дальнейшего изучения». Дальнейшего изучения в открытом доступе не последовало. Возможно, что-то публиковалось в закрытых ведомственных отчетах. Проверить это невозможно по определению. Магнитные аномалии без установленного источника – явление редкое, но не уникальное. Они существуют в разных точках планеты. Что делает Чангтан примечательным – это высокогорная зона с минимальной промышленной активностью, что исключает техногенные причины. И это зона, куда физически трудно добраться для независимого исследования. Удобное сочетание обстоятельств. Или неудобное. Зависит от того, с чьей точки зрения смотреть. Есть вещи, которые не объясняются заговором. Иногда достаточно труднодоступности, ограниченного финансирования и отсутствия академического интереса. Чангтан, возможно, именно такой случай. Но пока источник аномалии не найден, вопрос остается открытым. Официально. 7 место. И, пожалуй, самое неудобное с точки зрения стандартных объяснений – долина Шигадзе, Центральный Тибет. Второй по величине город Нагорья, расположенный на высоте 3800 метров, место, которое кажется хорошо изученным. Здесь работали экспедиции, здесь есть монастырь Ташилумпо, здесь проводились систематические археологические раскопки. 1999 год. Китайско-французская археологическая группа обнаруживает в окрестностях Шигадзе подземную систему каналов. Общая протяженность задокументированных фрагментов около 40 километров. Система уходит под современную застройку, что делает полное картирование невозможным без масштабных работ. Датировка наиболее древних фрагментов приблизительно 3000 лет. Это примерно 10-9 век до нашей эры. Для сравнения, первые исторические задокументированные тибетские государственные образования появляются значительно позже. Вот что делает эту систему нестандартной. Каналы вырублены в скальной породе с уклоном, обеспечивающим самотечное движение воды. Это требует точных гидравлических расчетов. Современные инженеры, изучавшие фрагменты системы, оценивают уровень проектирования как высокий, сопоставимый с ирригационными системами Персии или Рима, но датированный значительно раньше для этого региона. Официальная интерпретация. Ирригационная система доисторического земледельческого населения Нагорья. Это разумная версия. Проблема в том, что она не объясняет масштаб. 40 задокументированных километров – это инфраструктура, которая предполагает организованное общество с инженерными знаниями и централизованным планированием. О каком именно обществе идет речь, неизвестно. Письменных источников, которые можно было бы с ним соотнести, не найдено. Или не опубликовано, что тоже возможно, учитывая историю с мустангскими рукописями. Французский участник экспедиции, гидролог Пьер Моро, опубликовал в 2002 году в журнале Antiquity статью с предварительными выводами. Его главный вывод звучал осторожно. Система свидетельствует о более сложной социальной организации на Нагорье в доисторический период, чем принято считать. Статья получила умеренный академический отклик.
Дальнейших экспедиций в этот район с целью картирования системы не проводилось. Современная застройка продолжается. Часть каналов, по оценкам Моро, уже уничтожена. Это последнее место из 7. И оно, пожалуй, лучше всего иллюстрирует общий паттерн. Ни заговор, ни запрет. Просто нашли, описали, назвали неудобным, отложили. Застройка продолжается. Вопросы остаются. 7 мест. Ни одно из них не доказывает ничего сенсационного. Каждая из них содержит вопрос, на который официальная наука дала неполный ответ или не дала никакого. Это, как ни странно, честнее большинства версий, которые вы найдете на эту тему. Потому что реальная загадка редко выглядит как готовый сюжет. Чаще она выглядит как архивный отчет 1976 года с формулировкой неустановленного происхождения и 30 лет тишины после. Тибет изучен меньше, чем принято думать. Это не мистика. Это география, политика и ограниченное финансирование. Но именно в этом пространстве недоизученности живут вопросы, которые при достаточном внимании могут изменить несколько учебных глав сразу. Какое из 7 мест кажется вам наиболее любопытным и почему? Мне правда интересно сравнить версии. Пишите ниже. Если таких историй хочется больше, здесь их будет достаточно.